Друзья, привет! Сегодня мы посмотрим с вами поселочек Новый Быт, так он раньше назывался в прежнее время. Что там можно сделать, рыбалить, охотиться. Подъедем, посмотрим, как к нему лучше подъехать. Все время такой ветер, видите, здесь такая возвышенность, поэтому как на стадионе шум, приходится говорить громко. Может быть, искажается как-то все это. Ну, нужно смириться с этим, по-другому не получается. Значит, что характерно в этих местах? Видите, ну опять же, комары, все это никто не отменял. Нужно будет одеться как-то, чтобы быть готовым к экстремальным таким условиям. Хотя сейчас, ну, такое время, я думаю, еще не сильно позднее. Люди еще там купаются, что посмотрим, как это происходит. Посмотрим, как в этом месте охотники охотятся. Сейчас открытый сезон на пернатых, на утку, на гуся. Ну, будем смотреть, что, как, поэтому мы здесь. Я думаю, что будет интересно. Поедем, посмотрим. Поехали смотреть. Поехали с нами. Вот если посмотреть, сам подъезд к этим местам, всем, которые мы подъезжаем, тоже не лишен такой вот привлекательности. Видите, вот, ну, вот такая вот природа. Я думаю, что просто покататься по этим местам, посмотреть, ну, удовольствие. Привык здесь ездить каждый день или как через день, или как все там бывает. А вот новому человеку, ну представьте себе, вот едете вы так, все неизведанно, природа, вот так выезжаете из-за угла, и вам открывается вот такая вот панорама. Ну вот видите, угодья угодьями, вот так выглядит море здесь на этом месте, на, будем говорить, что на Новом Быту. Видишь, ветер подогнал комку. Сейчас море такое вот неприветливое. Если видно, там вот видно рыбаки. Сейчас мы посмотрим на солнышко, может быть, увидите там. Целая стая этих рыбаков стоит, ловят пеленгаса. Сейчас увидим целый лес удочек, спиннингов. Вот мы немножко подождали, погоду немножко, видите, тише. И немножко пеленгас начал ловиться. Видите, весь берег в рыбаках. Ну, кто заходит, вот видите, в водичку. Подожди. Як я буду ждать. Ладно, не жди. Ой, красавцы какие, ты видишь? Что він сейчас там спрыгнул. Да. Бери. Фоткал. Да, гарненький, ты видишь какой. Ух. Видите, вон рыбачок сейчас будет забрасывать, он немножко зашел поглубже. Но пеленгас тоже чувствительный, сильно близко, наверное, нельзя дать к нему. Сейчас посмотрим, как наживочку цепляют. Но бросать нужно очень далеко. За 100 метров. Это не каждый сможет. Надо определенный опыт. Видите, червячок вот этот лиманский мохнатенький. Вот так вот нацепляет. Быстро его смывает или долго можно? Быстро. Каждые 15 минут надо. Перезаброс. Понял. Сейчас посмотрим, как забрасывает.
Вот так вот видите, выглядит улов. Ну, по-разному бывает, больше, меньше. Ну, вот так примерно стандартный улов. За какое время? Часа за 2. За 2 часа примерно. Такое вот сигнальное устройство, видите, когда пеленгасик клюет, оно будет шевелиться, дергаться, и рыбачок видит, когда нужно подсекать, тянуть. Ну вот если поговорить о пеленгасе как о рыбе, то я думаю, что здесь одесситы, тоже ученые, приняли участие в его выведении, в этом эксперименте. В Азовском море он появился, я думаю, где-то 70-е, 80-е годы. Довольно сложно проходил процесс разведения. Но массово начал он появляться где-то 80-е, 85-е годы. Это все примерно так, не точно. Такие вот можно данные посмотреть там научные. Но видите, такая рыбка все-таки немножко одессит. Может обитать в соленой воде, моря, океана. И в пресноводных водоемах тоже не любит находиться. Ну, нерест у нее, я думаю, так май, июнь. Любит в прибрежных зонах. Очень любит нырнуть в реку на зиму. Ямки такие, ложбинки. Но ранней весной уходит в море. Но любит тоже крутиться так в устьях речечек. Видите, пресную воду тоже любит. Ловится сетями, но может перепрыгнуть сетку. Очень мощный. Может и разорвать сетку, как мощный снаряд. На спиннинг успешно ловится на такого мохнатого лиманского червячка. Мы показывали, где-то там ссылочка есть. Неирис называется. Он такой характерный червячок, мохнатенький такой. Ну какая бывает она, какой пеленгас бывает размером. Ну я думаю, что где-то может далеко в горах, не в нашем районе, да и 1,5 метра может быть такой у него размер, 10-12 килограмм. Ну у нас в основном поменьше, ну до 7 килограмм, думаю, встречается. Очень вкусный в любом виде пеленгас, я думаю, считается деликатес. Такая стайная рыба считается. Любит через Керченский пролив шастануть в Черное море. Такая вот интересная рыбка, пеленгас. Ну видите, какое море сегодня. Вот это вот любит он здесь обитать, пеленгасик. И вот тут столовая, можно сказать, мы как-то говорили с вами. Сейчас поедем дальше, посмотрим, что там, как у нас уточка чувствует себя. Ну видите, чтобы завершить тему пеленгаса, я думаю, что уместно сказать, что все-таки его родина, так в наших местах, это молочные лиманы в Бердянске, где-то в период 80-х годов. Были сделаны ставки в молочных лиманах. Это все делал рыбколхоз «Сыны моря». И вот бердяне приложили руку, так я думаю, что пеленгас, чтобы был в нашей местности. Вот видите, мы сейчас находимся здесь, где был поселок Новый Быт. Просто не верится, что здесь когда-то была жизнь. Здесь была школа, магазин. Жили люди, рыбалили. Занимались переработкой рыбы, собирали камку, это такая морская трава, которую применяют для утепления помещений. Она не боится ничего, она просоленная такая вот, как стружка. И вот здесь я вам сейчас покажу, как выглядит камка. Вот это, что мы говорим о ней. Вот такая вот камка, видите? Вот она применяется в строительстве. Каждый дом, наверное, чердак утеплен этой комкой. Даже если снежок попадает, она не боится этого. Потом просыхает и чувствует себя. Здесь на Новом Быте немножко охота отличается от других мест. Здесь нужно купить отстрелочный талончик, выделят участок, они все пронумерованы.
И вот вы подъезжаете, вам покажут или как-то расскажут, покажут на карте, начинаете охотиться. Я думаю, что это не проблема. Могут любому человеку, наверное, выдать этот талончик, если есть документы на оружие. Ну, все, что положено охотнику. Видите, ну сейчас немножко рановато. Еще мы... Это конец августа, начало сентября. Еще не видно лежек таких. Еще не оборудовано все. Еще погода не сыграла. Нету востока такого устойчивого, чтобы дул ветер восток. Поэтому можно немножко еще подождать. Если на Арабке там более-менее все как-то видно, то здесь еще такое вот затишье. Я думаю, что это все впереди, мы вам покажем, как, что охотиться, что... Ну, главное показать место, что как, чтобы вы видели, как подъехать, имели такое представление об этих местах. Наша задача, я считаю, в этом показать на сию минуту, как оно выглядит, без всяких приукрасов, без ничего, не выбирая моменты. Вот просто подъехали и посмотрели, как оно на самом деле. Вот так мы завершили такую сегодня прогулочку, обзор. Видите, вот здесь это наше место, где мы побывали. Вот там справа остался набережный, слева новый быт, с которым мы познакомили вас. Я думаю, что, может быть, такие истории по-другому кто-то знает, рассказывает. Но я думаю, что это такая вот история правдивая. Интересно было, неинтересно. Такой вот факт. Ну, нужно самому приезжать. Мы все время говорим об этом, смотреть. Потому что, видите как, один говорит так, другой любит охотиться, а второй не любит охотиться. Намекни охотникам, что промажут утку, так они тебя заставят подбрасывать шапку в небо, показывать, что они профессионалы. Нужно не задевать ничье достоинство. Рыбаки отличные, охотники приличные, поэтому мы все делаем толерантно, смотрим места, приглашаем вас сюда посмотреть. Как, чтобы вы сами убедились, это не сложно, абсолютно не сложно. Вот приехали, отдыхайте где-то на базе, сели на машину, собрали компанию, заправились, поехали, посмотрели вот такие вот места. Ну, я думаю, что, ну, хорошие места, можно отдохнуть, посидеть. Ну, эти наши местные клещи тоже не дремлят, надо это все знать. Я 100 раз об этом говорю, потому что может быть проблема. Змея может укусить, не дай бог. Ну, всего доброго вам. С канала Автотак всегда с вами. Желает вам удачи. Удачи на дорогах, друзья. До свидания.